अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम एक जगह फरमाते हैं कि मैं Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Обетованный Мессия, мир ему, в одном из своих писаний сказал: «Я благодарен Всевышнему Богу за то, что Он даровал мне одну искреннюю и преданную общину. Я вижу, что члены этой общины очень быстро и с большой страстью, по мере своих сил, стараются опередить друг друга в том деле и в достижении той цели, к которым я их призываю. И я вижу, что в них есть правдивость и искренность. Как только от меня исходит какой-то приказ, они готовы тут же его выполнить. На самом деле, невозможно создание никакого народа или общины, пока в них не появились такого рода пыл, искренность, преданность и такого повиновения своему имаму. Причиной тех мучений, которые претерпел Хазрат Мессия, то есть Хазрат Иса, мир ему, было равнодушие и слабость его общины. В то же время сподвижники святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, да будет доволен ими всеми Аллах, явили такой пример искренности и преданности, подобно которому невозможно найти во всей истории мира. Они с легкостью переносили ради него любые мучения и даже покидали свою родину, разлучившись со своим имуществом, богатством и всеми дорогими и любимыми им людьми. И они без малейших колебаний были готовы пожертвовать ради него даже своей жизнью. Они обладали такой правдивостью и преданностью, которые сделали их успешными. Я вижу, что Всевышний Аллах даровал членам моей общины такого же рода страсть, и они проявляют образцы преданности и правдивости. Затем в своей книге Хакикатуль Вахи, рассказывая о знамениях Всевышнего Аллаха, обетованный Мессия, алейхиссалам, говорит о 76 знамениях. В Арихине Ахмади есть предсказание Всевышнего Бога обо мне,
То есть Всевышний Бог говорит: «Я не спошлю в сердца людей любовь к тебе, и ты будешь расти у меня на глазах». Это предсказание было дано мне в то время, когда за мной не последовал еще ни один человек. Затем, по прошествии какого-то периода времени, это предсказание исполнилось, и Бог создал тысячи таких людей, сердца которых Он наполнил любовью ко мне. Одни из них ради меня пожертвовали своей жизнью, имущество других было уничтожено, некоторые были подвергнуты мучениям и изгнаны со своей родины. И есть много тех, кто, отдавая мне предпочтение перед своими личными потребностями, кладут к моим ногам то имущество, которое им дорого. Хузур комментирует: в этом месте обетованный Мессия мир ему упоминает письмо своего одного искреннего сподвижника, Хазрата Саида Насир Шаха Сахиба, инспектора по недвижимости. Хазрат Саид Насир Шах Сахиб пишет: «У меня есть сильное желание в день воскресения, как и сейчас, пребывать в благословенной общине под тенью Хузура. Уважаемый Хузур, Всевышний Аллах лучше знает, что этот искренний раб Божий имеет в своем сердце такую любовь к вашей личности, обладающий многими хорошими качествами, что я готов пожертвовать ради вас всем своим богатством, своей жизнью. Ради вас я готов пожертвовать своей жизнью даже 1000 раз. Мои братья и мои родители также готовы пожертвовать ради вас своей жизнью. Пусть Всевышний Аллах призовет меня к себе тогда, когда я буду пребывать в состоянии любви к вам и повиновения. Аминь». Обетованный Мессия, алейхиссалам, говорит: «Когда я вижу в большинстве членов своей общины такого рода правдивость и доверие к себе, я не могу не сказать: «О мой всевластный Бог, факт заключается в том, что Ты, обладающий властью над всем, даже самой мельчайшей частицей, притянул их сердца ко мне в то время, когда многие люди подняли против меня шум, и Ты даровал им стойкость, и все это является великим знамением Твоего могущества». Сейчас, говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии, алейхиссалам, Хазрат Мирза Масрур Ахмад, я расскажу несколько событий, преисполненных искренности и преданности, силы, веры, верности и любви, повиновения и послушания. Некоторые вещи кажутся обычными и незначительными, простыми и малозначащими, но каждое событие, связанное с повиновением подвижников обетованного Мессии, алейхиссалам, содержит в себе большой урок. Любовь и преданность, которые сподвижники обетованного Мессии, алейхиссалам, проявляли по отношению к Нему, и их полное и радостное повиновение Ему, являются для нас примером. На самом деле, искреннее повиновение обетованному Мессии мир ему и отношение к Нему с полной преданностью на самом деле является средством для развития богобоязненности, единства и прогресса общины. Хазрат Фазиль Илахи, почтальон, вышедший на пенсию, рассказывает: «Мне было предложено занять более высокий пост, и я рассказал Хазрату обетованному Мессии, алейхиссалам, что мне предложили более высокий пост, и меня переводят отсюда, из Кадиана, в другое место». Обетованный Мессия, алейхиссалам, сказал: «Подумай, Фазль Илахи, люди тратят 1000 рупий, чтобы приехать сюда, в Кадиан, а ты ради высокого поста хочешь уехать отсюда. Оставайся здесь, мы компенсируем тебе разницу в доходе». И, выполняя приказ Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам, я отказался уехать и остался в Кадиане, пожертвовав тем увеличением дохода, который я мог бы получить. Хазрат Муфти Фадлур Рахман рассказывает: каждый раз, когда обетованный Мессия, алейхиссалам, уезжал в Гурдашпур для участия в судебном разбирательстве, он всегда брал меня с собой в качестве посыльного.
В то время не было никакого транспорта, кроме гужевого. Перед тем, как отправиться в путь, обетованный Мессия алейхиссалам всегда спрашивал: «Где Мия Фазлур Рахман?» И если я был рядом, я сам отвечал на его вопрос, а если меня там не было, то за мной послали человека, чтобы я побыстрее пришел. И каждый раз я управлял той повозкой, на которой путешествовал Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам. Хозяину повозки не разрешалось ей управлять, и я садился на место возничего, покойного Мия Шадихана. А он сидел рядом со мной, сзади на сиденье сидел один обетованный Мессия алейхиссалам. Во время этого судебного дела мой второй сын заболел брюшным тифом, и обетованный Мессия алейхиссалам часто приходил ко мне в дом, чтобы навестить его. За один день до очередного судебного разбирательства моя жена попросила меня написать обетованному Мессии алейхиссалам письмо с просьбой молиться за нашего сына. Я сказал, если обетованный Мессия алейхиссалам каждый день приходит к нам домой, чтобы проведать его, зачем нужно писать ему письмо? Но после этого, как она проявила настойчивость, я написал это письмо и отправил его Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам. Обетованный Мессия алейхиссалам ответил: «Я буду молиться за него, но если это является окончательным предопределением Аллаха, то его невозможно избежать». После того, как я прочитал эти слова обетованного Мессии, из моих глаз потекли слезы. Моя жена спросила: «Почему ты плачешь?» Я ответил: «Это наш ребенок не останется с нами. Если бы он выздоровел, то Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам не написал бы эти слова». Утром следующего дня обетованный Мессия алейхиссалам должен был поехать в Гурдашпур на судебное разбирательство. И люди собрались на площади и ждали Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам. Обетованный Мессия вышел из своего дома и, ни с кем не разговаривая, пришел в мой дом, посмотрел на ребенка, благословил его и сказал мне остаться дома, потому что состояние ребенка вызывает беспокойство, а он приедет завтра. Таким образом, я остался дома, и это был единственный случай, когда я не смог сопровождать обетованного Мессии. Хузур поясняет, у него, конечно, было беспокойство о своем ребенке, но в то же время видно, что ему было тяжело от того, что он не смог сопровождать обетованного Мессию алейхиссалам в его поездке. Хазрат Хафиз Абдул-Али, сын Маульви Низамуддина, рассказывает, когда Хазрат Мир Мухаммад Исмаил приехал учиться в медицинский колледж Лахора и стал студентом, обетованный Мессия алейхиссалам сказал ему: «В Лахоре не живи один, обязательно живите вместе с кем-нибудь». Далее рассказчик пишет: «И насколько я знаю, Хазрат Мир Сахиб никогда не жил один ни в одном городе». Хузур поясняет, в то время у медицинского колледжа не было общежития для студентов. И Мир Сахиб взял в аренду дом, и он выполнил приказ обетованного Мессии алейхиссалам не только в этот раз, но и всегда, когда ему приходилось жить в другом городе. Хазрат Малик Шадихан, сын Амир Бахша, рассказывает: «Однажды я вместе с покойным Мия Джамалуддином приехал в Кадьян, и мы приехали в мечеть Мубарак на молитву Зухр. Когда обетованный Мессия алейхиссалам пришел в мечеть на молитву, я пожал ему руки. В моих ушах были маленькие сережки, и обетованный Мессия алейхиссалам спросил меня: «Что это у вас в ушах за сережки? Мусульмане не носят сережки?» Мия Джамалуддин сказал: «Деревенские люди не глубоко знают религию». Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам сказал: «Снимите их». Затем покойный Мир Насир Наваб Сахиб сказал мне: «Побыстрее сними сережки, потому что тебе приказал это обетованный Мессия алейхиссалам». Потом, когда я пришел на молитву Аср, обетованный Мессия алейхиссалам, увидев меня, сказал: «Теперь ты похож на мусульманина». После этого я дал обет верности. Хузур поясняет, то есть до этого он еще не дал обет верности обетованному Мессии. В наше время некоторые молодые люди, следуя моде, тоже делают бессмысленные вещи, например, одевают на шею золотую цепочку. Все подобного рода вещи запрещены в исламе. А носить золотые вещи мужчинам вообще запрещено. Обычно на молодых людей оказывает влияние их окружения. Я видел, говорит Хузур, что некоторые молодые мусульмане Ахмади делают эти бессмысленные вещи. Мать Башира Ахмада Бати, сына Абдуррахима Бати, рассказывает: однажды в доме обетованного Мессии алейхиссалам приготовили плов, и по приказу обетованного Мессии алейхиссалам мать верующих раздала его во все дома, в которых в то время жили мусульмане Ахмади.
По приказу обетованного Мессии, алейхиссалам, каждый мусульманин Ахмади должен был поесть этого плова. В Кадиане этот плов называли благословенным пловом. Кази Абдур-Рахим наклеил несколько зерен этого риса на угол бумаги и отправил их своему старшему сыну в город Джаму, в котором он работал. Хузур поясняет, поскольку обетованный Мессия, алейхиссалам, дал приказ накормить этим рисом каждого члена своей семьи, поэтому он выполнил этот приказ, наклеив на угол листа бумаги несколько зерен этого благословенного риса, и он отправил их своему сыну в другой город, написав ему письмо, чтобы он выполнил приказ обетованного Мессии, алейхиссалам, и съел несколько зерен этого благословенного риса. Вот таким был уровень повиновения и любви сподвижников к обетованному Мессии, алейхиссалам. Хазрат Мия Абдуль-Гафар, хирург, да будет довольным Аллах, рассказывает, когда обетованный Мессия, алейхиссалам, последний раз приехал в Лахор, он написал моему отцу письмо, в котором позвал его туда. Когда мой отец приехал в Лахор, Хаваджа Камалуддин спросил его: «Мия Гулам Расул, зачем ты приехал сюда?» Мой отец показал ему письмо обетованного Мессии, алейхиссалам, и сказал: «Спроси об этом того человека, который позвал меня сюда». Потом мой отец встретился с Хазратом обетованным Мессией, алейхиссалам, постриг его и покрасил его волосы хной. И он рассказал Хазрату обетованному Мессии, алейхиссалам, о том, что спросил у него Хаваджа Камалуддин. Услышав это, Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, написал что-то на листе бумаги и дал моему отцу. Он спустился вниз и показал ее Хаваджи Камалуддину и другим людям. И они молча прочитали ее и больше не задавали ему никаких вопросов. Потом Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, проявил свою любовь к моему отцу и, дав ему 5 рупий, сказал: «Я сам позвал вас, поэтому не обращайте внимания на их слова». Хузур поясняет, это было проявление чувства любви обетованного Мессии, алейхиссалам, к своим сподвижникам и его сподвижников к нему. Хазрат шейх Зайнуль Абидин, да будет довольным Аллах, рассказывает, когда Хафиза приехал в Кадиан, он втайне всех часто курил кальян в доме Мия Низамуддина. Хузур поясняет, Мия Низамуддин был родственником обетованного Мессии, алейхиссалам, но очень большим его противником. Далее рассказчик пишет, Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, узнал об этом и сказал: «Хамид Али, возьми деньги и купи на базаре кальян и табак. И когда ты будешь нуждаться в этом, кури кальян дома, но не ходи к этим людям, потому что эти люди неверующие, далеки от ислама». Хамид Али Саиб купил кальян, и когда у него возникала потребность, он курил его, и некоторые гости также его курили. Через 6-7 месяцев обетованный Мессия, алейхиссалам, сказал: «Мия Мухаммед Али, было бы хорошо, если бы ты бросил курить кальян». Он ответил: «Хорошо, Хузур». И после этого сразу прекратил курить кальян. Хузур поясняет, сначала обетованный Мессия, алейхиссалам, спас его от дурной компании, разрешил ему курить кальян дома и даже дал ему деньги на это. Но спустя какое-то время он сказал ему, что курение кальяна вредно для здоровья и заставляет человека следовать дурным традициям, поэтому будет лучше, если он бросит курить кальян. Никто не должен понять это так, что если обетованный Мессия, алейхиссалам, один раз разрешил курить кальян, это стало законно. Это не так. Такого рода вещи являются обычаем, и от них лучше отказаться. Они плохи до такой степени, что обетованный Мессия, алейхиссалам, в одном из своих писаний сказал: «Если бы табак и другие такого рода вещи были бы во времена святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, то он, конечно, бы запретил их». Хазрат Малик Гулам Хусейн, переселенец, рассказывает, однажды к обетованному Мессии, алейхиссалам, приехал один богатый человек, и обетованный Мессия, алейхиссалам, позвал меня к себе и сказал: «Мия Гулам Хусейн, я поручил служить этому богатому человеку 2 людям, Пиру и Мия Карамдаду. Они очень простые люди, поэтому помогите им». Пиру было поручено покупать продукты на базаре, и поскольку этот богатый человек курил кальян, то Карамдад готовил для него кальян. А мне Хузур поручил следить за ними и сказал мне хорошо служить ему, потому что он очень уважаемый человек и, преодолев большие трудности, приехал издалека. Этот человек обращался так: «Мия Гулам Хусейн,
принеси мне свежую воду из большой мечети. Пищу ему приносили из дома Хазрата Обетованного Мессии, алейхиссалам, и он оставался у нас на 1,5 месяца. И Обетованный Мессия, алейхиссалам, время от времени спрашивал у меня, не нуждается ли в чем-то этот человек. Однажды в мечети Хазрат Обетованный Мессия, алейхиссалам, с улыбкой спросил у этого богатого человека, нет ли у вас каких-либо проблем, не нуждаетесь ли вы в чем-то? Он сказал, нет, Мия Гулам Хусейн даже приносит мне воду из мечети. Хазрат Обетованный Мессия, алейхиссалам, провожая этого человека во время его отъезда, проводил его до клиники, а когда он вернулся, он даровал пиру и Карамдаду по 2 рупии, а мне 5 рупий. Хузур поясняет, по приказу Обетованного Мессии, алейхиссалам, они выполняли обязанности служения и гостеприимства этому человеку. Существует общий для всех приказ служить гостям, но для них это стало обязанностью, они делали это с целью обретения благословения от служения гостю, чтобы проявить свою любовь и повиновение Обетованному Мессии, алейхиссалам. Хазрат Маульви Азиздин, да будет доволен им Аллах, рассказывает, однажды муфти Мухаммад Садык, который в это время работал в Лахоре, попросил у Обетованного Мессии, алейхиссалам, разрешения уехать из Кадьяна в Лахор. Обетованный Мессия, алейхиссалам, сказал, не уезжайте сегодня, останьтесь еще на день. Днем муфти Сахиб снова попросил у Обетованного Мессии разрешения уехать, обращаясь к нему со словами, Хузур, мне необходимо было сегодня приехать в Лахор по делам службы, но время отправления поезда уже прошло. Обетованный Мессия, алейхиссалам, успокоил его и сказал, не волнуйтесь, выезжайте прямо сейчас, и вы успеете к поезду. Муфти Сахиб отправился в Баталу и поехал вместе с ним. मुफ्ती साहब बटाला की तरफ रवाना हो गए और मैं भी इनके साथ बटाला चला. वक्त 4 बजे का हो गया. Мы выехали из Кадьяна в 4 часа, а поезд из Баталы отправлялся в 2 часа. Мы ехали без всякой надежды успеть, но когда мы приехали на вокзал, мы узнали, что поезд опаздывает, и когда он пришел, мы сели на него и отправились в Лахор. Хузур поясняет, это произошло не во время Джальсы Саляна, а в какое-то другое время. Хазрат Мия Абдул-Азиз, да будет доволен им Аллах, повествует, Мия Чирагдин рассказал, однажды в воскресенье я попросил у Обетованного Мессии, алейхиссалам, разрешения уехать. Обетованный Мессия, алейхиссалам, часто разрешал мне уехать, но в этот день он не разрешил мне и дал разрешение уехать в понедельник утром. Мы сели на поезд в 11 часов и приехали в Лахор в 3 часа. Я взял такси и в половине 4 приехал на работу. Хузур комментирует, поскольку он выполнил приказ Обетованного Мессии, повинуясь ему, осталось еще на день, то посмотрите, какое отношение проявил к нему Аллах и какое удивительное событие произошло. Далее он пишет, как только я занял свое место, пришел какой-то клерк и спросил, вы сделали то дело, которое мы вам поручили в 12 часов? Хузур поясняет, я напоминаю, что он пришел на работу только после 3 часов. Далее он пишет, затем пришел один офицер и сказал, Чирагдин, вот разрешение на отпуск для такого-то человека, который вы попросили меня подписать в 11 часов. Хузур поясняет, Всевышний Аллах устроил таким образом, что какой-то человек принес заявление на отпуск, а этот офицер подумал, что это заявление принес Чирагдин. Коротко говоря, это было делом ангелов. Далее рассказчик пишет, каждый человек в офисе думал, что я присутствовал в офисе с начала рабочего дня, и в 4 часа я спокойно пошел домой. Это пример того повиновения, которое проявляли сподвижники Обетованного Мессии, алейхиссалам, и отношение к ним Всевышнего Аллаха. Хазрат Мир Махди Хусейн рассказывает, Хазрат Обетованный Мессия, алейхиссалам, позвал меня к себе и сказал, в нашем гостевом доме закончились дрова. Иди в деревню, купи дрова и привези их до вечера, потому что на завтра дров для гостей уже не хватит. И он дал мне 4 рупии на покупку дров. Взяв деньги у Обетованного Мессии, алейхиссалам, я поднялся на крышу мечети Мубарак, и рядом с большим минаретом я молился со словами, «О Аллах,
Твой Мессия поручил мне такое дело, о котором я ничего не знаю. Укажи мне место, куда я должен отправиться и купить там дрова, и привезти их в гостевой дом до вечера. Со стороны минарета я услышал слово «пустыня». Я понял это так, что по причине того, что моя нога была поранена, Всевышний Аллах остановил меня. Я снова помолился и сказал, что поеду даже будучи хромым, чтобы до вечера выполнить приказ обетованного Мессии алейхиссалам. Я получил ответ: дрова прибудут сюда, не надо никуда уезжать. В знак благодарности Всевышнему Аллаху я совершил поклонение ниц и сказал: если все дела обетованного Мессии алейхиссалам будут совершаться таким образом, то мы одержим духовную победу над миром. Я оставался на том же самом месте и продолжал молиться со словами: «О Аллах, не допусти, чтобы вечером мне пришлось испытать стыд по причине отсутствия дров». Потом я подумал: я не посланник и не друг Аллаха, молитвы которого так быстро принимаются и исполняются, и мне надо куда-то поехать за дровами. А потом подумал: если кого-то приглашают в гости вечером, то он не сомневается, что его накормят. Поэтому мне нужно убежденно верить в исполнение обещаний Всевышнего Аллаха, и он обязательно сделает так, что дрова прибудут сюда. После этого я успокоился и остался на крыше до молитвы Зухр. А когда я спускался вниз, меня увидела служанка и сказала: «Ты еще даже не уехал?» Я подумал, что поскольку она живет в доме Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам, она знает, что он получает откровение, и они исполняются, поэтому я сказал ей: «Не беспокойся, Всевышний Аллах не спасал мне откровение, что дрова прибудут сюда». Она гневно сказала: «Ты говоришь, что пока не получишь откровение, никуда не поедешь? Я сейчас же пойду к обетованному Мессии алейхиссалам и все ему расскажу». Хузур поясняет, она неправильно поняла его слова. Он сказал ей, что он получил откровение, что дрова прибудут сюда. А она поняла, что он никуда не поедет до тех пор, пока не получит откровение. Далее он пишет: несмотря на то, что я запретил ей говорить что-то обетованному Мессии алейхиссалам, она все равно сказала ему, что я никогда не поеду до тех пор, пока не получу откровение. И я начал беспокоиться из-за того, что сейчас обетованный Мессия позовет меня к себе, и мне придется рассказать о своем откровении. Ну как может бедный искренний человек сказать королю о том, что он богат? Хузур поясняет, ну то есть как я могу сказать получающему откровение обетованному Мессии алейхиссалам, что я тоже получил откровение? Далее он пишет: поэтому я спустился вниз по лестнице, побежал в сторону ворот Баталы, оглядываясь на ходу, не видит ли меня кто-нибудь. И когда я вошел в ворота Баталы, я решил, что я поеду в деревню Сиква и поищу там дрова, и попрошу помощи у Маульви Мамуддина и Хайруддина. Когда я прошел немного, я подумал, приказ Всевышнего Аллаха гласит, что дрова прибудут сюда, но если я уеду отсюда вместе с деньгами, то каким образом это дело совершится? Ведь без денег дрова не могут быть куплены. Я снова поднялся на крышу и стал молиться о том, чтобы Всевышний Аллах выполнил свое обещание. Один из слуг обетованного Мессии по имени Пирадета, по прозвищу Горец, увидел меня и позвал к себе. Он сказал: «Повозки с дровами пришли, и они стояли у ворот Пахари. Идите и купите дрова». Я совершил поклонение ниц в знак благодарности Всевышнему Аллаху и пошел с ним. На одной повозке был кизяк, на второй дрова, и рядом уже стояли 12 покупателей, и каждый из них предлагал свою цену. Последний из них предложил за дрова 1 рупию и 12 ане. Я хотел предложить 1 рупию и 14 ане, но сначала я хотел посмотреть, сколько дров на повозке. Я обошел повозку и громко сказал: «Эти дрова стоят не больше 1 рупии и 12 ане. Если кто-то даст больше, пусть он покупает». И сказав это, я ушел, а про себя молился: «О Аллах, без Твоей милости я не смогу купить эти дрова». После моего ухода оттуда ушли другие покупатели, но Пирадета остался и сказал удивленному продавцу: «Пойдем со мной».
я гарантирую тебе, что мы купим у тебя дрова за 1 рупию 12 ане. Я в это время находился в мечети и молился. Пират Дета пришел в мечеть и громко объявил: повозка с дровами прибыла, возьмите дрова. И после того, как дрова были разгружены в гостевом доме, я подумал, что надо сообщить обетованному Мессии алейхиссалам, что я выполнил его приказ. Но потом у меня появилась мысль: зачем это делать? Всевышний Аллах сам сообщит мне об этом, мне не надо этого делать. На следующий день обетованный Мессия алейхиссалам пошел на прогулку и увидел новую дорогу около болота, которую построил Мир Сахиб, а на обратном пути обетованный Мессия в шутку сказал: к нам прибыл Махди Хусейн. Я поручил ему купить дрова, но он сказал: до тех пор, пока я не получу откровения, я не буду этого делать. Услышав эти слова, все люди рассмеялись. Хузур поясняет: посмотрите, как Всевышний Аллах относился к сподвижникам обетованного Мессии, алейхиссалам, и являл им признаки своего существования, и как он слышал и отвечал на их молитвы, и благодаря этому ситуация с покупкой дров благополучно разрешилась. Хазрат Мауля Гулам Расул Раджики рассказывает: однажды я был в Кадьяне, Даруль-Амане, обители мира. Это было, кажется, в 1905 году. Старший сын Мия Мухаммад Хана Абдул-Хамид Хан Сахиб из Капуртала сказал мне: Мия Мухаммад Хан — это тот человек, о котором обетованный Мессия алейхиссалам в своей книге «Изаля Ухам» написал очень хорошие слова. Пойдемте со мной в Капуртала, останьтесь там на несколько дней, проповедуйте и дайте нам несколько уроков по религии. Я сказал: я или останусь в Кадьяне, или пойду на свою родину. Абдул-Хамид Хан Сахиб сказал: если я в письменном виде попрошу об этом обетованном Мессии алейхиссалам, и он прикажет вам это сделать, тогда вы пойдете или нет? Я сказал: я не могу не выполнить приказ обетованного Мессии алейхиссалам. Я обязательно пойду. И он написал обетованному Мессии алейхиссалам письмо с просьбой приказать Мауляне Гуламу Расулу Раджики поехать в Капурталу со мной. И там несколько дней проповедовать и дать нам несколько уроков по Корану и религии. В ответ обетованный Мессия алейхиссалам устно сказал: да, он может поехать с вами, я разрешаю. И я поехал с Абдул-Хамид Ханом в Капуртала, и около города Чини я несколько дней проповедовал и дал несколько уроков по Корану и религии. Это был первый случай, когда я с разрешения по повелению Хузура совершил путешествие для служения исламу. Хазрат Мия Хайруддин Сахиб рассказывает: во время судебного разбирательства по делу Карамдина я был в Гурдаспуре. Перед молитвой Магриб Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам спросил: Фирзуддин Сахиб из Даска не приехал? Ведь ему завтра предстоит дать свидетельские показания в суде. Фирзуддин Сахиб не был мусульманином Ахмади, но он был искренним человеком. Хузур сказал Маульви Сахибу: позовите того, кто знает Маульви Нур Ахмада из Нангалвала. Когда меня пригласили к обетованному Мессии алейхиссалам, я сказал: да, Хузур, я знаю его. Хузур сказал мне: идите к Фирзуддин Сахибу и приведите его сюда до 9 часов. Я шел почти всю ночь, и я сделал привал в низине лишь для небольшого отдыха. Рано утром я дошел до деревни Маульви Сахиба. Маульви Сахиб в это время давал урок одному студенту. Увидев меня еще издалека, он спросил меня, как мои дела и какими судьбами я здесь оказался. Я сказал, что я приехал из Гурдашпура, и его зовет к себе Хузур. Маульви Сахиб сразу закрыл книгу, которую он держал в руках, и прочитал следующий аят: «О вы, те, которые уверовали, отвечайте Аллаху и посланнику его, когда он призывает вас, чтобы он оживил вас». Сура Аль-Анфаль, аят 25. Он сразу пришел со мной, даже не зайдя домой, и около 9 часов мы добрались до Гурдашпура. Хазрат Халифа Нуруддин Сахиб из Джамму рассказывает: где бы я ни выполнял обязанности патрульного, я всегда старался узнавать, какие известные люди похоронены в этом городе, и эту информацию я часто передавал Маульви Нуруддин Сахибу, будущему первому халифу обетованного Мессии. Однажды я проходил по кварталу Ханьяр в городе Шринагар в Кашмире и увидел могилу, рядом с которой сидели пожилые люди и женщины. Я спросил у них, чья это могила? Они сказали: это могила уважаемого пророка по имени Юс Асаф, пророк-принц. Я спросил, откуда пришел этот пророк? Они сказали: издалека, несколько веков назад.
И они сказали, что на самом деле место его захоронения находится в нижнем склепе, в котором было отверстие. Из него исходил приятный запах, но после одного наводнения этот запах прекратился. Все это я передал Маули Сахибу, будущему первому халифу обетованного Мессии, и затем он оставил свою службу и приехал в Кадьян. Однажды на собрании Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам рассказывал об аяте: «И мы сделали сына Марии и мать его знамениями, и даровали мы ему обоим убежище на возвышенности, наделенной покоями и источниками». Сура Аль-Муминун, аят 51. Хузур поясняет, отсюда становится ясно, что после событий распятия Хазрат Иса алейхиссалам переселился в такое место, как Кашмир. Далее рассказчик пишет: на этом собрании присутствовал Маульви Сахиб, и он рассказал обетованному Мессии алейхиссалам мое повествование о могиле в Кашмире. После этого Хузур подозвал меня к себе и поручил мне провести более подробное исследование относительно этой могилы. Я провел подобное исследование, записал его, и на нем поставили свои подписи 560 улемов. Я передал это исследование обетованному Мессии алейхиссалам, и оно ему очень понравилось. Хазрат Саид Тадж Хусейн Бухари рассказывает, когда обетованный Мессия алейхиссалам был в доме Мирхамад Шаха Сахиба в Сиалкоте, я вместе со своим дедушкой Хазрат Саид Амир Али Шахом встречался с обетованным Мессией. Он принял мой обет верности и сказал мне: приезжай в Кадьян и учись, ты станешь короной Англии. И следуя его наставлению, в 1906 году я поступил в среднюю школу Талимуль Ислам в Кадьяне и часто присутствовал на собраниях с участием обетованного Мессии, сопровождал его на прогулках. Хазрат Сонихан Сахиб рассказывает, этот смиренный раб Божий в 1899 году работал в Пакиале землемером, а шейх Хашим Али был моим начальником. И он приехал в Пакиале с инспекторской проверкой. И увидев мою работу, он выразил свое удовлетворение и спросил: как далеко от вас Кадьян? Я сказал: 120 километров. Он сказал: я являюсь слугой Мирзы Сахиба. Я сказал: есть один Мирза, который является руководителем дворников, другой Мирза стал Исой и собирает деньги, упаси Аллах. Хузур поясняет, в то время он еще не был мусульманином Ахмади, поэтому он сказал эти слова. Спустя некоторое время мне приснился сон, в котором на могилу одного святого человека по имени Фатих Али Шах, чья могила находится в городе Хате, пришел обетованный Мессия алейхиссалам, и я постелил для него на землю свою шаль, и он сел на нее, и я прислуживал ему. Я видел этот сон в течение месяца. И после этого мне приснился Фатих Али Шах, и он сказал мне: имам времени родился в Кадьяне. Я спросил: это Мирза Гулам Ахмад? И он сказал: да, Мирза Гулам Сахиб. Я подумал, что это просто мои мысли, и ничего не стал делать. Но спустя некоторое время мне еще раз приснился этот святой человек по имени Фатих Али Шах, и он спросил меня: почему ты не ездил в Кадьян и не дал обет верности имаму времени? Поспеши дать обет верности. Я с твердым намерением дал обет верности, взял отпуск и поехал домой. Но дома у меня появилось какое-то срочное дело, и оно отвлекло меня от поездки. Спустя какое-то время мне снова приснился во сне святой Фатих Али Шах и сказал: мы не сказали вам, возьми отпуск и сиди дома. Быстро поезжай в Кадьян и дай обет верности имаму времени. По дороге я остановился в местечке Разго, где жили мои родственники. Они сказали мне: давай вместе поедем в Кадьян после того, как зима закончится. Я согласился с ними. Ночью мне еще раз приснился Фатих Али Шах и сказал: ты уже проехал 60 километров, и тебе осталось еще 70 километров. Не бойся, мы с тобой. И на следующий день, в конце концов, я добрался до Кадьяна. В это время обетованный Мессия алейхиссалам вместе со своими сподвижниками совершал прогулку. Я спросил: почему в лесу собралось так много людей? Мне ответили: Мирза Сахиб собирается пойти на прогулку, и люди хотят сопровождать его. Я тоже решил присоединиться к ним. Я сказал обетованному Мессии алейхиссалам: ассаламу алейкум, и мы обменялись рукопожатием. Мирза Сахиб спросил меня: откуда вы приехали? Я сказал: из города Мадхьяна, округа Хаширапур.
Он спросил, как вас зовут? Я сказал, Сони хан. Он спросил, это тот Сони хан, который видит сны? Хузур поясняет, отсюда становится ясно, что Всевышний Аллах рассказал обетованному Мессии алейхиссалам об этом человеке все. Рассказчик продолжает, да, я этот человек и ваш слуга. Обетованный Мессия алейхиссалам сказал, оставайтесь на 3 дня, и после этого мы примем ваш баят. И он тоже сказал, первого Мессию из Назарета приняли только бедные люди, и люди, первые принявшие меня, тоже бедные люди. И потом он дал мне несколько советов. Первый. Всегда убежденно верь в то, что я истинен. Второй, регулярно совершай пятикратную молитву. Третий, никогда не говори ложь. И после этого он дал мне разрешение уехать. Хузур поясняет эти 3 совета, которым должен всегда следовать каждый мусульманин Ахмади. Хазрат Фазл Иляхи Сахиб, сын Мухаммад Бахша Сахиба, рассказывает. Однажды обетованный Мессия алейхиссалам и Хазрат Амаджан, прогуливаясь, дошли до нашей деревни. И перед тем, как пойти обратно, он сказал мне, дайте воду Хазрат Амаджан, она испытывает жажду. И моя мать дала мне стакан воды и сказала, отнеси им. Я быстро отнес им этот стакан с водой. Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам и Хазрат Амаджан стояли на дороге. Я дал стакан с водой Хазрат Амаджан, и она начала пить. Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам сказал, воду надо пить сидя. В это время Хазрат Амаджан отпила только 1 глоток, и, услышав эти слова, она сразу села и сидя выпила оставшуюся воду. Хузур поясняет, отсюда становится ясно, как Хазрат Амаджан повиновался обетованному Мессии алейхиссалам. Хазрат Низамуддин Сахиб повествует, в начальный период общины все гости собирались в круглой комнате, и когда все собирались об этом, сообщали обетованному Мессии алейхиссалам, и он заходил в комнату. Но однажды обетованный Мессия алейхиссалам пришел пораньше, в то время, когда еще не пришел Маульви Сахиб, будущий первый халиф обетованного Мессии. Хузур сказал мне, идите и позовите Маульви Сахиба. Я побежал к нему в клинику, и когда я вошел к нему, он спросил, Хузур уже пришел? Я сказал, да, он зовет и вас. Услышав это, он побежал и бежал до круглой комнаты. На собрании с участием обетованного Мессии алейхиссалам Маульви Сахиб сидел со склоненной головой и поднимал ее только тогда, когда Хузур обращался к нему. Хазрат Хафиз Джамал Ахмад Сахиб повествует, покойный Маульви Гулам Мухаммад рассказывал мне, однажды в полночь обетованный Мессия алейхиссалам отправил меня в дом Маульви Сахиба за молоком. Но когда я пришел к нему, Маульви Сахиб сказал, у меня нет молока, но сколько бы оно ни стоило, достаньте его. Я не хочу, чтобы человек обетованный Мессия алейхиссалам вернулся к нему с пустыми руками. Хузур поясняет, вероятно, кто-то из гостей попросил молока у обетованного Мессии алейхиссалам. Я разбудил одного человека в доме напротив Лангарханы, гостевого дома, и сказал ему, мне нужно молоко, подай свою буйволицу. Он начал доить буйволицу, и Всевышний Аллах сделал так, что она дала нам молока. Хузур поясняет, обычно буйволиц доят вечером, но они подоили буйволицу ночью, и она по милости Всевышнего Аллаха дала им молоко. Далее рассказчик пишет, Маульви Сахиб очень обрадовался тому, что нам удалось найти молоко. Хазрат Хафиз Джамал Ахмад Сахиб повествует, что он слышал от покойного Маульви Гулам Мухаммада, однажды один человек из Баталы, имени которого я уже не помню, получив разрешение Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам, попросил Маульви Сахиба, будущего первого халифа обетованного Мессии, поехать вместе с ним в Баталу к одному больному человеку. Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам сказал Маульви Сахибу, вероятно, вы до вечера вернетесь в Кадиан.
Маулви Сайб сказал: да, хузур, и вернусь. И посмотрите на величие Всевышнего Аллаха. Когда Маулви Сахиб хотел возвращаться, пошел такой сильный дождь, что он залил все. И Маулви Сахиб возвращался под этим проливным дождем, идя по коленям в воде. Он шел босым, и несколько колючек поранили его ноги. Когда обетованный Мессия алейхиссалам узнал об этом, он сказал: я вовсе не имел в виду, что вы должны вернуться непременно сегодня. Зачем вы так мучили себя? Хазрат Мия Абдуль-Азиз, известный по прозвищу Мугал, рассказывает: однажды, когда Маулви Сахиб, будущий первый халиф обетованный Мессии, находился в своей клинике, это было летом в дневное время, и мать верующих отправила своего слугу к Маулви Сахибу и сказала, чтобы он пришел и пустил ей кровь. Он сказал посыльному: идите и скажите Амаджан, что медицина строго запрещает пускать кровь при такой болезни. Спустя некоторое время она еще раз прислала к Маулви Сахибу своего слугу, и он ответил то же самое. Затем пришел Хазрат Мия Махмуд Ахмад Сахиб. Маулви Сахиб посадил его себе на колени и спросил: Мия Сахиб, зачем вы пришли? Он сказал: папа сказал вам, чтобы вы пришли и пустили кровь. Услышав это, Маулви быстро пришел в дом обетованного Мессии алейхиссалам и пустил кровь. И когда он собирался уходить, один человек сказал ему: вы же совсем недавно говорили, что медицина запрещает пускать кровь. Маулви Сахиб ответил: сейчас это связано не с медициной, а с повелением обетованного Мессии алейхиссалам. Мия Шарафат Ахмад, сын покойного Маулви Джалалуддина, рассказывает: мой отец очень сильно любил и уважал Маулви Сахиба, будущего первого халифа обетованного Мессии, и он тоже любил моего отца. Мать моего отца была из народа Аван. Мать будущего первого халифа обетованного Мессии тоже была из народа Аван. И это была одна из причин, по которой Маулви Сахиб любил моего отца. Будущий первый халиф обетованного Мессии сказал моему отцу: когда вы приходите в Кадьян, то слушайте наставления Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам. Или мои, и больше никого. И мой отец всегда следовал этому совету, и однажды он весь месяц Рамазан провел в Кадьяне. वालिद साहब बयान करते थे कि एक दफ़ा मैंने रमज़ान शरीफ भी कादियान में रखा गुजारा। हज़रत सर मोहम्मद रसूलुल्लाह खान साहब वल्द चौधरी रसूलुल्लाह खान साहब फरमाते हैं कि खलीफतुल मसीह अव्वल Хазрат сэр Мухаммад Зафруллах хан Сахиб, сын Чодри Насруллах хан Сахиба, рассказывает: будущий первый халиф обетованного Мессии давал уроки по Маснави Руми в той комнате, где сейчас кабинет Кутубдина Сахиба. Я вместе со своим отцом тоже иногда сидел на этих уроках. И хорошо помню, когда кто-то говорил, что пришел Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам, то Маулви Сахиб сразу прекращал урок, вставал, одевал свою чалму и так быстро одевал свои сандалии, что сминал их пятки, и, сидя на собрании обетованного Мессии мир ему, он не поднимал голову, пока обетованный Мессия не обращался к нему. Хазрат Хазрат Суфи Гулам Мухаммад Сахиб рассказывает: после смерти обетованного Мессии все дали обет верности первому халифу обетованного Мессии. И он, обращаясь к членам общины, сказал: вчера я был вашим братом, а сегодня я стал вашим отцом. И вы должны мне подчиняться. Если бы я дал обет верности самой младшей дочери обетованного Мессии алейхиссалам Аматуль Хафиз Сахибе, то я подчинился бы ей так же, как я подчинялся Хазрату обетованного Мессии алейхиссалам. Пусть Всевышний Аллах возвысит степенями этих сподвижников обетованного Мессии алейхиссалам. И пусть Он выполнит их желание пребывать в будущей жизни вместе с обетованным Мессией алейхиссалам. И пусть Он сохранит в их потомках дух преданности и повиновения. И пусть Всевышний Аллах даст нам тоже возможность полностью повиноваться имаму времени и сделает нас наследниками молитв обетованного Мессии алейхиссалам, который Он возносил за своих искренних слуг.
И пусть мы всегда будем любить, повиноваться и будем преданными второму проявлению могущества Всевышнего Аллаха, Ахмадийскому халифату, так как сказал первый халиф обетованного Мессии. И мы стали полностью повинующимися Ахмадийскому халифату, потому что благодаря ему мы станем наследниками милости Всевышнего Аллаха. Без халифата милости Аллаха не будет. Пусть Всевышний Аллах даст нам возможности достичь этого. После пятничной молитвы мы прочитаем заупокойную молитву по двум покойным. Имя первого покойного Тарик Ахмад Сахиб, сын Мубарак Ахмад Сахиба. Он родился в деревне округа Лая. Его отец умер за 2 месяца до его рождения. Тарик Ахмад Сахибу был 41 год, когда его убили и сделали мучеником. Он был очень умным и способным человеком. 17 мая он поехал в город Лия за продуктами и должен был дать деньги нескольким людям. В 4 часа он позвонил и сказал: я купил овощи, нужно ли еще что-нибудь. После этого с ним не стало никакой связи. Позже выяснилось, что на обратном пути несколько человек похитили его. И когда нашли его тело, увидели, что его руки были связаны, и на его теле были видны следы сильных побоев и издевательств. У него была сломана нога, плечо и ребра. На коленях были видны следы гвоздей. Один глаз был выбит. Вся голова была в крови. И в конце концов, после всех издевательств, он был расстрелян и стал мучеником. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Но этим извергам этого показалось мало. Они бросили его тело в цистерну и сбросили его в канал Раджан-Шах. В канале было мало воды, и цистерну не унесло потоком воды. На следующий день полиция нашла его тело, но на его лицо было настолько сильно разбито, что по лицу его не смогли опознать. Он был опознан только по одежде и некоторым особым приметам на теле. Согласно отчету Амира Сахиба, он был убит по причине, не связанным с его принадлежностью к общине. Но я думаю, говорит Хузур, что он был убит именно по этой причине, потому что он был благородным человеком и ни с кем не ссорился. До этого события одного из его родственников стреляли, и он был ранен. Да возвысит его Всевышний Аллах степенями в раю и накажет этих врагов общины, пусть он быстро покажет великие знамения и поддержку общины. Помните, если в таких случаях мы не обращаемся за помощью к Всевышнему Аллаху и не просим у Него о том, чтобы Он явил знамение своей поддержки, то мы не увидим тех успехов, которые Всевышний Аллах обещал нам. А те успехи, которые достигаются после знамений, явленных Всевышним Аллахом, бывают настолько очевидными, что даже враги признают их. Мы достигаем этих успехов тогда, когда мы в полном смирении простираемся ниц перед Всевышним Аллахом и взываем к Нему с мольбами
и являемся теми, кто выполнит твои обязанности по отношению к Всевышнему Аллаху и Его творениям. У покойного остался один брат Ариф Ахмад Гиль, который является миссионером общины. И он хвалил своего покойного брата и сказал, что он был очень трудолюбивым человеком. У покойного осталась жена, 6 сыновей и 2 дочери. Старшему ребенку 18 лет было, младшему 2 года. Да охранит их всех Всевышний Аллах своим охранением. Имя второй покойной уважаемая Аматуль Каюма Сахиба, жена уважаемого шейха Абдуссалама из Раббы. Она умерла 3 мая. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Это одна из первых семей, переселившихся в Раббу. Она была мусия. У нее осталось 3 дочери и 5 сыновей. Один из ее сыновей, Абдур-Рафи Сахиб, живет в Великобритании. И ее дети живут также в Голландии, Рабве. 2 ее внуков учатся в Джами Ахмади и Ахмадийском университете в Великобритании. Пусть Всевышний Аллах возвысит их степенями в раю. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. اللهم